Всем доброго ранку. Себе не показывать заросший Как старый дит. Не люблю бриться, хана просто. Не знаю, ненавижу бриться. То два раза в неделю заставляю себя так, чтобы меня за бомжа в Полтаве не принимали. Хотя и так хожу, как бомж ведь, грязный, в Так Таке что В общем, неделя прошла жахливо, как всегда, на работе. Запускаем, дали тепло. Но не всем. Некоторым, как кажут, не дали, но боролись до последнего. Ну ничего, всем дадим. Фигня. Вот, сегодня мы приехали за Вадимом. И еще, возможно, к нам присоединится подписник. Но пока он инкогнито. И если он захочет заниматься, если он захочет участвовать процессе. Вин пока, типа, как ученик хочет с нами наблатыкаться. Но мы можем только ему плохого научить. Че вы даже, Вин, нашу вот эту вот хрень под названием полевой коп. В общем, это таки У него прибор, он сам его еще толком не знает. Я его тоже, этот прибор, не знаю. Ни разу в руках не держал. И посмотрим, как он будет по грязных поселухах работать. Мы уже знаем, что нас ожидает, такая там белиберда. Винчи может быть, он уйдет в леса после этого, потому что в лесах комфортнее ходить, ну и знахи так гораздо меньше, и надо километраж мотать больший в лесу, чем на поселухе. Ну такие, не знаю, что нового. Хотя нового богато, ну но как бы идут чистки, съемки там всякого такого богато. Вообще нема времени. Вот так вот приходишь до дому, плюс же электричество по графику, и ты так и понимаешь, что тебе надо успеть все это, это там 2-3 часа. Вот, и понеслась, а, блин, все, бегом-бегом делать. Ничего. Надо просто, я ж понимаю, что скоро его может вообще не стать. И надо это хоть что-то поуспевать, пока все связано с электричеством. Ну что, все успеем, все сделаем. Наверное. Все, ждем наших копорей. Я трошки раньше проперся, но не хочу на озеро идти, честно. Вода там начала подниматься, и нема смысла там что копать. Хотя смысл всегда есть, конечно. Сейчас гляну время, может и пойду с блондой там, может что-то. Мало ли, мало ли. Короче, вам не видно, но там есть косули. Десь там. короче, не важно. В общем, Вадим. Там Артур отстал. Новичок наш. Он решил в съемках принимать участие. Так, сегодня Витер, так что хлопцы такие. Такие первый советик. Надо заснять, и далее буду фотографировать. Если что-то будет интересно, Тогда будем снимать. Но пока, что Но ну, поле гарно, потому что заехать не заедешь, блин, болото хреново, ну может оно просохнет, сегодня вроде погода начинает улучшаться на несколько недель и это радует нас хоть отпуск бери, но мне его не дадут короче, такая бирюлька Ну, бачите, такая как в позолоте что-то непонятно и было ушко, но я думал, что просто дробаш, и начал тереть и обломал, ну не полностью хреново, что оно такое Дома по моим поднимемся. Так, у Вадима будет хорошее видео сегодня. Заходите на него, смотрите. Он зашел уже монетку дня свою. От я еще не нашел. Нашел пряжку. По идее ихняя. Может и не ихняя. Но все равно интересно. Такая пряжка. С заклепками еще. Вот такие. Ну и там есть пошмуртные трошечки всякой мелочевки. Помоется, побачу. Полито. Полито, потому что есть Такая вот тема керамика и вроде их вот, может быть даже что-то еще зацепим ну так и погано конечно ходить ну, нормально какой-то выпал где копейка две наверное может Рено деньга Хрен его знает. грязно дома по моему вот есть советики есть нахитки, но все равно почему-то скучно ходим нас накажут за него. Так, ветер тестим. Сережка расстебнута. Эквинокс 900. -ый. Максим, новый комрад. Ну, он, он по, постарше по, по нас ходит, но тем не менее. И может квест попробуем. Сейчас все соберутся в купу. Потому что там динарий, вообще, ну, все, все это вин бачит прекрасно. Эквинокс. А мне самому интересно

там попробуем ближе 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 даже да ну давай и замкнем замкнутую даже Аська побачила. <свят> Разомкнутую, в принципе, вот этот, Деус другий тоже, с черной не побачил, только блонда зачепила. А, уже вытягнуло. Там мы сейчас ее замкнем, что ты еще хочешь расстебнуть? А, так, на другую, красави. а ну давай. Расстебнуть? Ой. Ну давай еще раз расстебнем. Вот, вот. Хочешь? Иди ты, ты. <свят> ты, ты. Иди. Давай <свят> так. <свят> <свят> сантиметра два даже на золоте Ох, минус 16 уже чисто жир металлический. Но это это сложно, это сложно. А ну закрой. О, Боже, да, и Кто значит сейчас может по блондинку идти, чтобы найти. Да ты в ямку не закапывай, просто сверху. Да, сейчас она должно брать Рано на равно mm -hmm. да? а, не берет. Угу. Только я не знаю, что он в нее положил. Может на рубок лежит сейчас.

ватры, все равно Может мы тогда в песке пробовали, чтобы песочек был? Еле-еле Да, может мы тут собрались. У меня тоже что-то. Не, не нифига. Может, надо по Все равно я понял если и ты муха, ты это сережка, в любом случае Ирина. Не. не, ну притул берет. Земля, видать. Земля не, не этот не пропускает что -то. Да, чуть-чуть прикапываешь уже все. Ну, короче... Ну, попробуем потом еще блонда на всякий случай на земле. Мне интересно, может, то, что песочек она так хорошо брала. Ладно. Так, лазим по каким-то Здесь черт где. И, возможно, царек. Какой-то. Пока <с> такие. Залипуха, какулька. <с> Можно кукурузу натырить. Можно тут и трендюлей получить. Ну, такие, такие. Ну, уже мало знаки, так вообще. Ну, трудовой сегодня коп. Но он и есть. А это главное. Вот. Потестили мы Эквинокс. Ну, блин, что-то, я думаю, с рунтом проблемы. Там дуже жирная черная земля. Может, из-за этого, мне кажется, Эквинокс должен был ее видеть. Вот такие. Такие. Трактор. Дыр-дыр-дыр. И мы следом за ним бегаем. Лишь бы видно, не выгнал в общем один и там двойка Ну, один матерый копа монеты мы отдыхаем в общем монетка с глубины О, деньга деньга такой хороший сахар так, песочек так классно потерял деньгу Таке небагато, знахідок, дроп, багато на утку тут охотились. Тут річка йде мокрий та гамлик, кажеться, щось таке. Но це не її русло. її русло було ось там. А це було село. І тут були хатки, не там. тут. А от там було русло, воно як змія, то там-то там, то там мінялося. От. Ось така фігня. А тут було якесь життя. Бо там прорили зім снарядом, воно там широке і глибоке. И, возможно, где-то есть пляжи, но я этого не знаю. Но все равно интересно. Это такое. Что-то уже побольше размера. что-то темнее, чи или тучи такие. Короче, какая-то монетка. О, 1766. -й. Катькины. Какие-то гроши. Ну да, коняка там, терпыр, все такое. Может 3 копейки. Непогано. Непогано. Кое где попадается? Крупнячок. Так. Ну, да, все равно по монетам чуть хуже, чем Эквинокс. Сказал бы я так. По мелочевке, да. Дробаш я копаю. Всякий мелкий, крупный. Скифаков бы он делал бы хорошо. Но по царях такая. Тут еще глубина перепашки, наверное, вообще сумасшедшая. Вот и такие. Ну вот, я ж так и знал, что есть тут что-нибудь по их Опа На конешник На есть арный гарный, гарный. Дырдочка только маленькая почему-то Еще не вырос Семашка в общем, ходим-бродим. Не знаю, что остальных, честно, потому что разбрелись, а все что-то копают из всей силы. Трактористы. Соляра кончилась, короче, все. Крутимся, вертимся. Там поле просто не перепахано, а тут именно вот так. Гарно перепахано, очень мягенько И приятно ходить. Вообще сигналов мало, очень мало. Тишина такая, тут вакуум, ходишь-ходишь. Там железячка, там через метр еще железячка. И вот такие мелкие сигнальчики. Пым -пым. Вот и был 50, например. Как проволочка. И клюнула. Все. Бродом. Скоро, наверное, уже до дома. солнце солнца сегодня и не было. И не было. Одно какие-то дождь, какая-то мряка. Думаю, вот-вот снег шар шарашнет. Блин. Ох, и погода. Давай, и дома? крестик. Крестик? Да такие медный крестик. он а да? Вон масонская пуговица. На не написано что? Орел. А я хреново не... это орел орел. <связь> <связь> а масонская, надо. Да? Крыло, наш... крыло же вниз. Она ждет, делает, то, что пчелка типа, да. Они же поубитые такие всегда. Угу, и он наш, да? Ну мой похуже трошки поменьше просто ну тоже сохран нормальный так хорошо да, сметных был. Ну, я жаль такие сигналы скифы кусочек ножка показываю нормально тоже да хорошо. сегодня что то только один с серебром ну давайте накатим. За новых знакомых, за новый движ, так сказать, толпой, новые места, вообще, ну, я считаю, Копорский этот цей клуб, он как бы про все, про информацию, про выручку. Комусь позвонить, где что перепахали, не перепахали постоянно, вот это вот, не знаю. Как вот рыбаки, там клюет, там не клюет, так и копари. Чем больше их, тем интереснее. Давайте за новых знакомых. За новых копари, которые вот-вот-вот зарождаются. Вы стоял хреновушка, хорошо. Ну, днява. Так, ітоги. Там іде монтаж. А тут зйомочна площадка. Тут уже столько всякого гівна, що я не знаю, мені не вміщається. Нереально много всякого. Так, сьогодні непоганий коп, я вважаю. как минимум компашка и места новые и все это уже не коп не надо там ждать я кажу ауреусов ауреусы это такие приходящие а друзья я кажут новые комрады это на завжды что мы сегодня нашли всякой шмурди вот я оставил потому что не смог не смог зигнуть и разигнуть, так чувство, що что оно что-то необычное, не алюминий просто пробка, а какая-то може, может фиххвозно. Так, ну не знаю, короче, говоря. хай пока валяется. <laughs> это по войне. Вот это ж как медные монеты все звучит, здоровье осколки, пульки, шмульки. Вот. И вот такое количество находок, находки на цікаві цикави и различные. І зараз ми сразу переходимо в макро, щоб би, їх разглядеть. Потому що тут ну, съемочна площадка непрофесіональна, только з телефоном. І потому таке. Переходимо в макро. Чехол треба менять. Так, сьогодні ми знайшли такие два кусочки свинця. Ось така якась фурнітурка, ну це сувремене. І от таке количество драбаша. Якщо б я включив блонду, то самі догадуйтесь, сколько б тут було драбаша. це таке, я не знаю, біленьке. Може навіть їхні древні такі кусочки от попадаються, бачите? От. Оце точно свіжі Пульки там, непонятне, а ці білі нальот, фіфово знають щось старе. А що там з нього робили, непонятно. Далі, така цепочка. Хто знає, кусочок чого, хто що тягав там, не знаю. Потом такий кусочок чого-то, ну Він такий зелененький, що вроді мало їхнє бути щось. Ну, Так як неопределене, то викинеться. Оце теж зелене щось. Така полосочка. Типу колечко, чи хто знає, що воно було. Може, браслет, якщо був великий трактор його просто поживав. Так, далі, отаке щось. Таке, а тут залити наче не поймають над чим. Як мармишка, наче крючок, як залити. Не знаю. Щось, щось таке, як наче корпус, і чим-то залити. Потім отаке, що воно? Бо я дивився, дивився. Спочатку, як знайшов, думав Думав, Таке щось типу профільне. От, а, а потім зрозумів, що, скоріше, всього, пуга яка вбита, наглуха. Так, ще пуга. Отака. От кольсонная. Далее, далее, далее. По древности, что у нас? Ну, давайте вот это покажем. В общем, вот такое что-то с визерунком. Бачите, красненькое какое-то что-то. дуже. Давно там лежит. Что оно такое? Кто знает. Якого периода? Важко определить. Плохо, Не... Погано, что нема такой машинки, чтобы положили в ней, и она тебе раз, и выписала, якого периода ця хрень. Да? Вот. Далее, пуговка у нас есть. Вот такая. Троечка. И тут вот так. Фиг, вот как мне непростая. Я, я думаю, что это... Вот скажите мне, может кто-то специалист по военной какой-то. Может какая-то шведская, какая-то там фигня. Интересно. Но троечка же не просто так. На обычных пуговках цифры не писалось. Так, вот такая фигня тоже. Ну, это от мебели, я знаю. Тут отломался штыречек. Какие-то Болт <гум> може, може навіть современщина. Так, далі. По... Отаке щось. В общем, дивіться, така бусинка. Не знаю період. Я почав її терти і обірвав вуха. Воно було, ну як ціле. Бачите, воно підгнивше було. Но вона льока. Вона, взагалі, льоха, як періинка. То тобто воно внутрі пустая. і з позолота. Що це було, я не знаю. Що за бубенчик такий? Дирок вроді ніяких немає. Якби дирки були, туди б земля з водою попала і вона була важка. А так, ніфіга, не важка. Так, так, совети. У нас були совети. Аж раз Совет. 31-й год. Почиститься, буде хороший. І два совет. Отакий. Теж хороший год. Ну, узнаємо позже, <соць> який год. Далі були царки. Отак от. 6 штук. А 6 штук церкви. Это хороший результат, хороший. Итак, один царек, вот такой. Николашка, скорее всего, или одна вторая, или что-то такое. Денежка, денежка, все, мы узнали. Так, далее, вот такие, вот, цикавые, потому что я сначала тоже думал, все с одной ямки, две монетки, вот эти монетки, одна ямка. Бачу, тут П, Петрик, Петрик. А кто тут? узнаем, на жаль, в следующем году, где-то после сентября. Как будет химчистка монет за 26 год. Пока звоняйте Так, далее. Далее, далее, далее. У нас две деньги. Убыта одна. Ну, как убыта? Она почистится, скорее всего. Но это деньга. Может, что-то с нее и выйдет. Вот такой орельчик там. И хорошая деньга. Хорошая. Вот так выглядит хорошая. Есть годик. Є, так все гарно, красиво і продивляється. Хорошо почиститься. Далі, от таке щось. Ну, це вроді Катькіна копейка. Потому що де-то я бачив садника. Ну він там є. Ви його не бачите, але він є. Поняли? Воно як мокре, чуть-чуть краще -чуть видно. Десь з цієї сторони є. Вот, и самая гарная монетка у нас, вот такая, 1766 год, то ли троячок Катькин, то ли что-то такое, вот такое что я не знаю, кто ее лопатой бахнул, но то не я, то не я, то копари до меня побили и выбросил, я не мог. Я так не могу издеваться. Так, это по царям и по скифакам. Но я не уверен, что вот эта пряга ихняя, потому что цвет такой, или просто и как бы удобрениями и всякими делами побахкала. Ну, похоже на ихню, Похоже на ихнюю. У них обычно вот тут вот утолщение толще, чем вот тут. Ну, кто знает. Будем считать, что ихня. И нак. Вообще в другом месте. Вот такой. Казался винт сначала намного гарнейший. Як викопався, ну тут трошечки його попоїло. Ну, все одно, це йолки моталки Гарний коп, гарна компанія і гарні поля. І головне, що ми порозвідували нові точки і подивилися, що скоро будуть, як кажуть, старі перепашечка в кої яких містах. І перспективки. Сразу, дин -дин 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 -дин. На наступний виході. Завтра ні. Туди вряд ли там, за ночь ніхто там не перепаше, а на наступну неділю. Опять туди поїдемо шукати ну, якусь таку саму шмурдяк. Да? Може, для кого-то шмурдяк. А я буду їх потім чистити в коробочку складувати. Я вже це почав робити. Вот. Так що, таке Обізабічно буде відос. До Нового року, я думаю, я їх всі повикидаю. А може, зимою повикидаю. Не знаю, чесно говоря. Я їх економлю. Бо світа от часто немає. І вдруг що я його так пик і вкину, Його швидко закинуть, от, поки я ролик заберу. Це час, полтора, ні менше. І це я так. Знаєте, як зря його збираю. Можна його збирати гарно. Там з всякими вставками. там, Ну, я такий не вмію. Верні, не хочу, я ленивий. Сегодня вообще ленивый достаточно. Коп таки по съемкам. Мало снимал. Бо честно погода, ветер. Я понимаю, что это будут хрень а не съемки. На ветру. Вот. И даже цей тест с сережкой. Такой прошел быстро. Попробовал и попробовал. Ну честно с землей что-то стало хуже. Намного хуже металлоискатель над землей. Вот, хуже бачи. Я вот не брал с собой туда блонду. Мы были далеко от машины. Чтобы попробовать по земле, по этой пожирной именно с Блондой. Бачит Мелли, Блонда. По этой земле. Может, я она тоже из-за земли не побачу. Я фиг его знаю. Но Эквинокс 900. Как бы не побачил? Как бы так. Вот так. Ну, как есть. Все. Всем до зу. Встречи.